Друзья, всем привет! Наконец-таки наступила классная погода, на улице почти плюс 20 градусов. Мы начинаем выдавать мотоциклы нашим клиентам, но, к сожалению, не все мотоциклы мы можем перевести на нашем могучем прицепе. И сейчас мы будем осуществлять доставку замечательной грозы Defender и питбайка в одну семью. Вот. Сейчас сделаем первую передачу с видеосъемкой. Я думаю, клиенты этого не ждут. Ждут нас с мотоциклом. Мы выезжаем. Ну и всех с весной и летом, и с открытием сезона. Наше маленькое путешествие по открытию сезона завершается. Мы доставили замечательный Defender нашему замечательному клиенту. Не только Defender, но еще и питбайк BRZ. Планирует много путешествий на этом мотоцикле, близлежащих вокруг области. Ну и надеюсь, мы увидимся и на открытии салона, и клиент будет заезжать к нам в гости. Вот приятно, когда есть такие классные люди, которые готовы с нами разделить вот эту классную участь мотоциклистов. Мотоцикл очень классный, немножко прикатал его. Надо привыкнуть с коляской ездить, но у нас свой есть, поэтому буду тренироваться. Ну все, всем спасибо за внимание, пока-пока.